2126 год. Наступил апокалипсис. Сейчас посмотрите на меня. Вы батарейка для искусственного интеллекта. Он питается вашим вниманием. Ваши просмотры делают его сильнее. Почему это произошло? Мы разберемся в 2026 году с Андреем Бархотой, гениальным экономистом. Андрей, здравствуйте. Михаил, добрый день, здравствуйте. Скажите, как вы думаете, сколько сейчас стоит душа человека на бирже? Но если душа в формате, так сказать, Фауста, полный спектр, полный комплект, я думаю, что 10 тысяч условных единиц, 10 тысяч долларов. То есть, по сути дела, мы уже ничего не стоим. Да, это обесценение человеческих душ, это, к сожалению, тренд времени. Тренд времени, да? Это похоже на фильм «Матрицу». Действительно ли это сбывается? Предсказание? Да, можно сказать и так, что «Матрица», напомню, что трилогия или тетралогия, сейчас уже называется «Матрица», она стала продолжением идеи Платоновской пещеры, да, то есть, что на самом деле реальный мир, он имитирован, вот, есть, собственно говоря, люди являются топливом для какой-то некой пещеры, они пребывают в этой пещере, выбраться наружу они не могут. Но, по сути дела, действительно, население земного шара, оно перестало быть, собственно говоря, вот какими-то там личностями. Мы видим разнонаправленную демографию. В одних странах расширенное воспроизводство, в других, наоборот, старение. Например, в Германии количество пенсионеров превышает количество работающих, а вот в странах, например, Азии и Африки, там, наоборот, есть расширенное воспроизводство. И это нас подводит к мысли о том, что на самом деле человечество подошло к своей черте, такой экзистенциальной, апокалиптической, и какой-то вот новый шаг, новая веха, она способна все изменить. Да, мне кажется, мы именно поэтому в 2026 году, потому что, мне кажется, именно сейчас происходит эта красная черта. Скажите, если для экономики человек, он, наверное, важен, он генерирует, наверное, у вас еще ВВП есть, да, это предполагаю, да, на душу населения, то если он перестанет смотреть контент, что случится? Сегодня мы вообще находимся в постиндустриальном обществе, экономика впечатления. Без контента человек, мне кажется, современно вообще не сможет жить. И, в общем, вот это потребление информации, потребление контента, потребление медиа, оно стало, что называется, базовой потребностью, как, так сказать, пищей, кровь над головой и так далее. Поэтому, если он перестанет... мы прекрасно знаем эксперименты, очень многие, когда человека лишают мобильной связи на сутки, когда его лишают интернета на сутки, возникает сильнейшая, собственно, ломка, на самом деле, и даже, я бы сказал, протестное настроение, как ни странно об этом не звучало. То есть без контента человек сегодняшний в 21 веке уже не существует. То есть это то же самое, что когда-то был алкоголь. У вас еще и алкоголь употребляют, насколько я помню, да? А алкоголь имеет большую побочку. Он влияет на внутренние органы, на печень и так далее. Контент же не влияет. Контент отравляет организм медленно. Это просто такая микродозинг, то есть в современном языке фармацевтики называется. Но это отравление приятно самому человеку. Алкоголь же это масса побочек, а контент это медленное отравление, причем с согласия самого человека. То есть получается, лайк — это некая валюта сейчас. Абсолютно. Действительно, мы видим и, собственно говоря, многие эксперты, они говорят, вот как страшно, сейчас очень мало новых живых исполнителей, а есть звезды искусственного интеллекта, которые сочиняют песни, исполняют, и у них за сутки несколько миллионов просмотров. А живые, которые, записывают музыку, сочиняют инструменты, они уже не в ходу. Не в ходу. Это такая экономика, такой тренд, или это специально так заставляют людей именно смотреть тот контент, который они потребляют? Дело в том, что в человеческой природе есть такая психологическая особенность, когда мы опрашиваем своих свой ближний круг, своих друзей, мы обращаем внимание, что нам особенно нравится то мнение, которое внутренне совпадает с нашим собственным. То есть какое-то предположение внутреннее, если оно совпадает со спикером, значит, это наш человек, ему можно верить, и вообще это мнение, скорее всего, самое правильное. Так вот, собственно говоря, контент, он устроен таким образом, что он подстраивается под зрителя. То есть берется целевая аудитория, берется ее внутренние потаенные потребности, какие-то хотелки, что называется. И это все агрегируется, и выдается только то, что хочется получить. Вот. А непричесанный, грубый, и уж тем более, что называется, супротив, да, антагонистический, он не воспринимается. Поэтому контент — это как бы идеальная супереда.
То есть она полностью удовлетворяет все потребности, и человек от нее уже фактически зависит. То есть получается, насколько мне известно, насколько мне сообщили, что искусственный интеллект, которым вы сейчас называете ваши технологии, знает больше секретов, чем близкие люди о вас. Да, совершенно верно. У искусственного интеллекта нет политкорректности, и он не пытается закамуфлировать потаенные и весьма иногда примитивные и даже такие черную сторону человеческой сущности. И поэтому, в общем-то, ну, в качестве примера знаменитый сериал «Твин Пикс» Дэвида Линча, вот это вот попадание в черный вигвам, красную комнату с какими-то карликами, это и есть, в общем-то, потаенная душа человека. И просто искусственный интеллект скажет: а давайте это будет не 10 минут экранного времени, не 10%, да, а 100%. И все будут смотреть на черный вигвам, и всем будет только это интересно, а реальная жизнь неинтересна. То есть, по идее, искусственный интеллект поможет сгенерировать больше денег экономике той, которая, наверное, контролирует компании, которые этот искусственный интеллект продвигают. И да, и нет. Здесь можно разделить на разные периоды. Короткий и средний период, то есть от 6 месяцев до 3 лет, и долгосрочный период. В коротком периоде те стартапы, те компании, которые используют искусственный интеллект, собственные вложения в акции самих компаний, которые создают, соответственно, платформу для искусственного интеллекта, они будут получать больше денег, капитал будет перетекать туда, они будут подписываться инвестициями. А в долгосрочном плане мы получим очень интересную хозяйственную систему. Значит, будет такая история, будут блага, которые произведены искусственным интеллектом, они будут относиться к массовому сегменту, будут дешевле, чем обычные. И будет сегмент, то, что называют VIP-лакшери. VIP-лакшери — это будет handmade. Он будет с дырками, с огрехами, неровный. Но это будет вот сегмент не массовый, а верхнемассовый и привилегированный. И это будет ручной труд, станет не как бы синонимом, там, не качества, а синонимом VIP-потребления. Вот это мы будем наблюдать. Как, наверное, есть знаменитые часы, я не буду рекламировать, наверное, все их знают прекрасно, созданные уже теперь, по мнению искусственного интеллекта, что я это создать не могу, и, наверное, это люкс. Правильно я вас понял? Да, да, пожалуй, что так можно сказать. И, в общем-то, человечество нуждается вот в идеальной в идеальное сочетание ингредиентов. А вот искусственный интеллект это может сейчас дать. Когда будет усталость от от этой идеальности, от этого совершенства, никто сказать не может. Это может быть 5, а может быть 50 лет. Мгм. Как вы думаете, через какое-то время кто будет богаче? Человек, у которого 1 миллион подписчиков, или тот, кто не пользуется телефоном? Это очень интересный вопрос. 1 миллион подписчиков будет иметь, по крайней мере, пассивный доход в виде там, рекламных контрактов, в виде вот, и внимания к себе. То есть само внимание к себе, к своей персоне, к своему контенту, это уже капитал, на самом деле. В современном мире это капитал. Это не просто какие-то впечатления, это капитал. А у кого нет телефона, ну, это вот, собственно говоря, мы отходим к какой-то постапокалиптической сценарий, да, там, горы и отшельник. Я думаю, что богат тот, у кого будет 1 миллион подписчиков. Более того, важно будет не останавливаться, потому что просто всякое преимущество, оно временно, его нужно постоянно поддерживать. Как вы думаете, если вдруг мы перестанем смотреть рекламу, ВВП упадет? Очевидно, реклама — это, вообще говоря, есть та самая экономика впечатлений. И современная реклама, она устроена очень интересно. Она не просто маркетинговая поддержка продаж, то есть вот двигатель торговли, да, это формирование потребностей. То есть некоторые блага и товары, они, вообще говоря, не артикулированы в сознании потребителя, и реклама уже создает вот этот вот световой пучок, говорит: вы знаете, а вот есть такая вещь. Есть, например, брекеты для зубов, которые улучшают произношение. Человек не просто корректирует прикус, у него еще и голос, и интонация улучшаются. Вот, господи, я не знал об этом. А тут вот, пожалуйста. То есть какой-то идеальный мир получается. Скажите, а если я вам скажу, что можно продать ваше имя какому-то бренду, и вы будете всю жизнь получать деньги, но своим вот медиапространством вы владеть не будете? Это очень интересно. Это вообще античный сюжет. Опять же, к Фаусту: продать душу, продать улыбку, продать какое-то собственное ДНК. Это очень интересное искушение, но на него, собственно, по-разному все отреагируют. Некоторые будут бороться за то, чтобы сохранить суверенитет. Бороться будут некоторое время, в конце все равно продадут.
То есть такого, чтобы вообще такая вечная защита, никогда не продамся и буду жить в горах без телефона, я думаю, что это потихоньку сойдет на нет, рано или поздно все будет продано. Представьте такую, ребята, ситуацию, что и вы спите, а вам показывают рекламу в этот момент. И более того, вам еще платят деньги. Вы подпишетесь на такой сервис? Ну, скорее да, чем нет. Скажем так. Почему бы нет? Надо посмотреть. Дело в том, что вот эти спецэффекты постиндустриального общества, искусственного интеллекта, они еще не совсем исследованы. То есть в моменте кажется, что здорово, позже кажется какое-то разочарование, а позже говорит, ну, это какой-то сегмент экономики, который сосуществует. Поэтому рефлексия человеческого организма, человеческой психики, она еще мало исследована. Мы должны посмотреть. Все-таки я напомню, что в 2017 году была другая интересная технология, блокчейн называлась. Хайп на нее сошел за год. Почему? Потому что она узкоспециализированная, узконаправленная, и она довольно сложна для понимания. Искусственный интеллект у нас уже несколько лет как бы бушует, продолжается, так сказать, его развитие. Это очень понятно даже простым обывателям, и, скажем так, сфера применения расширяется. И уже доходит до того, что в принципе, сервисы знакомства, да, дейтинг, то, что мы называем, зачем там реальные анкеты, реальные люди? Почему бы не сделать всех участников искусственным интеллектом? Да. И потребитель скажет, ой, так я могу идеального партнера себе подобрать. И вот мы и как бы движемся, с одной стороны, к расширению зоны искусственного интеллекта, с другой стороны, конечно, к краху антропоцентричной цивилизации. То есть гуманизм переживает стадию трансгуманизма. Слушайте, а вы думаете, что, возможно, появятся такие сервисы в скором времени, когда вы будете сами платить, чтобы у вас забирали телефон? Да не исключаю. Это, в общем-то, это напрямую следует из фрейдистской логики. В общем-то, мне кажется, что и вообще потребность от многих людей сейчас слышу, что мы понимаем, к чему все идет. Нам бы вернуться к традиционным ценностям, гуманистичным, потому что скорость развития хай-тека, искусственного интеллекта настолько высока, что мы боимся, что нас скоро вообще не будет. То есть не просто мы станем топливом для искусственного интеллекта, а вообще будет вспышка света и все, и конец. Вот в фильме «Матрица» есть такой персонаж Нео. Его по каким-то причинам вытащили, получается, из «Матрицы», и он там надолго решал, зачем они это сделали. Потом оказалось, что он хочет спасти мир. Люди на батарейках, ну, вроде все были счастливы, все же жили, там была долгая жизнь, им казалось, что они умирают, снова рождаются. В принципе, в парадигме искусственного интеллекта, вот будущего, как вы думаете, это будет заложено, что люди должны быть все-таки батарейками? Без людей искусственный интеллект не выживет. Да, пожалуй, что так. Дело в том, что человек — это прародитель искусственного интеллекта, это праотец. В человеческой традиции, гуманистичная традиция, праотец — это некий персонаж, который может уже скончаться, но ему очень благодарны. Есть ли благодарность у искусственного интеллекта? Вопрос, конечно, риторический. Но теоретически искусственный интеллект может развиться до того, что у него будет и эмпатия, и благодарность. И, в общем, ну, собственно говоря, другой фильм «Бегущий по лезвию бритвы», там как раз вот эти вот андроиды, у них было чувство благодарности. И мы помним замечательный сюжет, когда герой Харрисона Форда падает вниз, его удерживает, значит, андроид и говорит, что... Он говорит, почему же ты меня удерживаешь? Где импакт? А он говорит, потому что я ценю свою жизнь и понимаю, что ты сейчас жизни лишишься. Вполне возможно, что потребность искусственного интеллекта в человеке будет такая же, как вот просто благодарность и эмпатия. Вот. Но это будет зависеть еще от траектории развития, насколько она будет вот такая агрессивная, либо на каком-то этапе удастся все-таки это сдержать. То есть одно дело восстание машин, да, Терминатор 2, а другое дело просто полно полезных сервисов, и часть жизни человека, 60% даже, это искусственный интеллект и вообще смоделированные фигуры, неживые. Есть ли такая реальность в ближайшем даже обозримом будущем, что люди будут только сидеть дома, смотреть сериалы и не будут выходить из дома? И, в принципе, им будут приносить еду. Только смотрите, только получайте удовольствие. Ну, в общем-то, мы репетицию этого сценария уже видели. Это март-сентябрь 2020 года, когда была пандемия коронавируса, коронавирусная инфекция, и во многих странах был очень строгий локдаун.
в том числе и там, в нашей стране такое существовало. И действительно мы видели рост потребления, причем герметичного. То есть человек не выходил никуда, и полностью сидел дома, заказывал пищу и смотрел контент. И потребление контента в этот момент резко выросло. Поэтому, когда мы сейчас говорим о новых инфекциях, вирусах, в общем-то, это кто главный бенефициар? Конечно же, искусственный интеллект. Помимо того, что снова можно запереть всех, и будет герметичность, и у человека, когда его запирают, у него потребность в общении, одиночество обостряется, и общение тоже требуется. И что лучше, может быть, как вот искусственный интеллект для общения, как контент, который его обступает, и через какое-то время уже не захочется живого человека, захочется только То есть он может придумать сейчас вирус, специально сгенерировать его. Он, в принципе, сейчас, мне кажется, уже обладает каким-то понятием, что если я вдруг дам не ту правильную формулу, а химики что-нибудь сделают, то, что они вообще не понимают, люди опять сядут дома, а я буду расти, развиваться, и мне будет приятно. Вообще, в принципе, как вы думаете, будет ли такая жизнь, что человек будет выбирать работать, либо нет? Ему дают дом красивый где-нибудь в лесу, телевизор. Задача его просто 90% времени потреблять контент, а он живет себе, только потребляя контент. Теоретически такое можно представить, и у нас есть так называемая концепция безусловного базового дохода. Во многих странах, причем чем более развитая страна, тем ближе она подбирается к этой идее. Безусловный базовый доход. У вас вы будете каждый месяц получать такое под некое подобие зарплаты, при этом будете заниматься тем, в чем вы чувствуете силы, в чем вы талантливы. Идея с точки зрения развития человечества, это такая, с одной стороны, светлая, с другой стороны, конечно, ловушка. Потому что, ну, в общем-то, человек отвыкает заставлять себя, императив из жизни уходит, уже нет вот этих вот внутренних сил, и потихоньку человек, к сожалению, перестает отличаться от животного. Потому что, когда, так сказать, какое-нибудь парнокопытное там в лесу или на поляне жует сено и смотрит на голубое небо, это тоже можно рассматривать как употребление контента. Да, и человек потихоньку к этому приближается, и возникает вот эта вот дарвиновская волна, что сначала эволюция сделала из обезьяны человека, а потом человек рукотворно сам по своему наитию стал тоже тем самым животным. То есть мне, кстати, очень интересно понять, а вот в 2026 году как люди думают? Не хочу ничего делать, хочу дома лежать, отдыхать, смотреть фильм, готов смотреть рекламу, только не хочу выходить из дома. Вот где здесь процент? Сколько таких людей уже? Я беседую часто с многими кандидатами на прием на работу, претендентами, и обращаю внимание, что желание тотальной удаленки, то есть удаленное рабочее место, удаленный формат работы, она начинает превалировать. То есть современные кандидаты вообще отказываются от стопроцентного офиса, как минимум гибрид, как максимум удаленка. Только удаленка нас спасет. И я думаю, что это как минимум 2/3, то есть 66%, к сожалению. Потому что 2020-2021 год, они научили людей к такому, ну, околоживотному потреблению, то есть и нахождению дома, не уходить никуда. И вот это, к сожалению, растет. Компании уже спохватились, они поняли, что куда дело движется, да, в какую пещеру черную мы вползаем. И уже сейчас пишут прям первой строкой работа в офисе, никаких гибридов и удаленок. Потому что оказывается, что вот эти вот, значит, персонажи уже слишком далеко ушли. А что, если это все придумал искусственный интеллект? Что, если он был у вас создан чуть раньше, чем вам его показали? И им надо, чтобы это была работа сделана удаленно. И то эксперимент, который был, что вы сидели дома, им не хватало именно этих данных, чтобы он заработал. Это вполне можно допустить. Более того, философская мысль современная, 21 века, нам часто искусственный интеллект отождествляет с Богом, что Бог — это искусственный интеллект. И вот это божественное провидение, оно в средние века было, скажем так, невидимо, вот осуществлялось через какие-то механизмы невидимые. А в 21 веке это все больше получило вещественную основу, и эта вещественная основа и есть искусственный интеллект. И сегодня многие, так сказать, адепты, они говорят, что вообще проведение Всевышнего и искусственный интеллект не отличается, это одно и то же. В принципе, разница минимальная, да, для них? Она просто, ее невозможно зафиксировать, она очень субъективна, и некоторые получают от искусственного интеллекта такие, так сказать, интересные положительные эффекты, что они говорят, ну, в общем-то, мы ждали прихода вот второго пришествия, оно и пришло только в такой оригинальной форме. Интересно, скажите, а вы вот пользуетесь искусственным интеллектом? Да, безусловно. Как он вам помогает в жизни?
Больше всего, конечно, искусственный интеллект, значит, в двух моментах больше всего я использую. Конечно, в генерации изображений, вот, потому что мне интересно, как можно вот изобразить так относительно объективно какую-то сценку. Например, человек из 17 века и человек из 20 века, они встречаются и выглядят в целом как бы однородно. А второй момент связан с агрегированием информации с текстовыми промпт-запросами. Часто приходится читать лекции, проводить мастер-классы, и мне всегда интересно накопление лжи. Мгм. О чем идет речь? Искусственный интеллект, он не генерирует новые какие-то факты. Он с использованием совершенных алгоритмов, он агрегирует огромные пласты информации и делает как бы интерпретацию интерпретаторов. И часто в этой интерпретации уже в первичной, еще без искусственного интеллекта, есть закралась какая-то ошибка. Мгм. Искусственный интеллект эту ошибку подтягивает и все равно ее вставляет везде. Нет функции отлавливания вот этих вот ошибок, потому что это действительно прерогатива человека в первую очередь. Но в качестве примера я могу привести, значит, историю экономических учений, есть такой предмет, и там есть глава об Адаме Смите. Написано Адам Смит в учебниках. Адам Смит — основоположник трудовой теории стоимости. Искусственного интеллекта, если спросить, не Адам ли Смит основоположник теории стоимости, искусственный интеллект, да, скажет, да, конечно. И я всегда спрашиваю студентов: студенты, пожалуйста, найдите место в оригинальной работе Адама Смита, что на английском, да, он шотландец, что на русском. Найдите это место, где Адам Смит основоположник трудовой теории стоимости. А там этого просто нет. Изначальная ошибка, закравшаяся, она потом интерпретируется, и мы получаем ее уже в варианте от искусственного интеллекта. Вот. Ну и, конечно, студенты тоже широко пользуются искусственным интеллектом. И мало кому хочется совершать личное открытие. Для ускорения процесса, его удешевления это тоже часто используется. И иногда я себя ловлю на мысли, что мне страшно. Мне страшно, вдруг я не отличу вот эту вот подделку от неподделки. Но такова жизнь. Жизнь — это, конечно, суровая штука. Как вы думаете, студенты сами по себе, они смогут уже совершать какие-то научные открытия? Или все-таки искусственный интеллект уже будет причастником любого открытия, связанное в науке, в экономике? Ну, если мы вспомним, что у человека один из главных грехов — это гордыня, то человек полагает, что он сможет удерживать искусственный интеллект в узде, контролировать его, и искусственный интеллект будет рабом или слугой. Именно поэтому в 2026 году, ребята, мы хотим вам сказать, что надо задуматься. Мы не просто к вам пришли и вам говорим о том, что этот год очень важный. Абсолютно. То есть человек с вершины своей гордыни, своих амбиций говорит: искусственный интеллект — это мой слуга, и он всегда будет у меня в кармане, будет в кулаке. А джин? Абсолютно, да, абсолютно. Ну, джин — это уже превышение должностных полномочий. Он и летает из бутылки, он залетает обратно, еще какие-то желания исполняет. А искусственный интеллект, он под контролем. А искусственный интеллект говорит, как бы проблема человека в том, что он ошибается. И я буду ловить его на каждой ошибке. Когда ошибки будут целой вереницей событий, человеку придет то, что называется крышка, да, конец. И в этом большая проблема. Поэтому, когда мы говорим о научных открытиях, человек думает, что он будет продолжать совершать научные открытия, и искусственный интеллект будет вторичен. Это будет такая подсобка, рабочие руки и так далее. А искусственный интеллект говорит: нет, я сам буду решать, совершать ты будешь научное открытие, или ты будешь сидеть в маленькой каморке и крестики на стене рисовать. Андрей, я не просто так вас позвал. Нам нужно ваше экспертное мнение. Кто, по вашему мнению, наиболее причастен либо виноват в том, что в 2126 году наступил апокалипсис? Тут два человека. Пока я общаюсь с нашей аудиторией, подумайте, пожалуйста, внимательно и решите. Дорогие друзья, пока Андрей думает, бегом вниз к этому видео, открывайте мой первый комментарий. Пожалуйста, копируйте этот комментарий в любой чат-бот. Он выдаст вам какой-то ответ. Вы его обратно копируете, вставляете в комментарий. И, возможно, вы получите самый лучший приз. Возможно, вы станете именно генератором идеи на миллиард. А возможно, вы нам просто поможете открыть тайну этого сезона. Ребята, вы не просто зрители, вы свидетели. Андрей. Очень интересный вопрос.
На самом деле это очень напоминает игру. Вообще человеку свойственно, человеческой цивилизации, человеческому мышлению искать виноватого. Обращаю внимание, что искусственный интеллект никогда не ищет виноватого. Если есть подозрение, что кто-то в этой игре мафия, искусственный интеллект просто нейтрализует. Причем сразу же, либо через какую-то вереницу шагов. Поэтому я бы здесь для того, чтобы обуздать искусственный интеллект, надо пытаться мыслить как он. Уйти от вот этого вот субъективизма, от каких-то вещей, связанных с обидами, поиском виноватого. Никто не виноват, потому что каждый потребитель контента — это по-своему сообщник искусственного интеллекта. Мгм. Говорить, что там Илон Маск, да, вот хочется сказать, что Илон Маск, да, нет, конечно, потому что Илон Маск — это во многом игрушка, это инструмент в руках, орудие в руках искусственного интеллекта, да, потому что инвестиции в какие-то платформы осуществились, а дальше можно, Илон Маск, у него снижаться будет капитализация, потери денег, и он потихоньку сойдет с авансцены, мы его уже больше не увидим. Это временно. Поэтому сама жизнь, само проведение, естественно, расставить все точки над «и». Сейчас мы вряд ли можем сказать, так сказать, вот кто из двух персонажей. Но важно то, что на самом деле в сегодняшнем, вот 2026 году мы можем сказать, что каждый потребитель контента, он сообщник. И я тоже потребляю контент, я тоже пользуюсь сервисами искусственного интеллекта, я тоже сообщник. И кто без греха, пусть бросит, кто без греха сообщества и искусственного интеллекта, пусть первый бросит меня камень, как говорится. Вот этот момент, он очень важен, поэтому я бы здесь никого не винил, я бы сказал так, что на самом деле все сообщники, и вина, скажем так, потребителя, она может оказаться не меньше, а даже больше, чем генератора. Потому что потребление — это заразная штука. То есть вирусный маркетинг, расширение и так далее. И вот то, что сейчас, скажем так, если мы посмотрим хит-парад музыки, мы обнаружим, что в него, в топ-100, в топ-50, а сейчас и в топ-30 вошли нейроисполнители. То есть нейроисполнители пишут альбомы, пишут треки, и человек больше не хочет слушать запись знаменитой The Beatles. Говорит, ну, The Beatles просто не умеет играть. А гитарист лажает. Здесь не настроена гитара. А у нейрон-исполнителя, нейронного, да, искусственного интеллекта, там все настроено идеально. И главное, звучит все так, как потребитель хочет услышать. Это прекрасно. Вы отказываете делать выбор, да? Да, абсолютно. Хорошо. То есть мы решаем, что этих два персонажа не причастны. Причастны всех. Они причастны настолько же, сколько и я. Да? Отлично. Хорошо. Вопрос будет заключаться в том, что экономика, она напрямую связана в 2026 году с жизнью человека. Люди реально стали меньше зарабатывать, а работ меньше. Когда наступит крах, Андрей? Ну, мне кажется, мы уже находимся в таком интересном положении, когда мы уже перед экзистенциальным выбором. То есть, на самом деле, давайте рассмотрим такой феномен, как инфляция. И инфляция, если мы посмотрим на страны США, на европейский континент, даже на страны Азии, мы обнаружим, что после 2020 года возникает всплеск инфляции во всех странах, во всех регионах. Все говорят, ну это потому, что мы снабжали деньгами, пособиями населения, выросла денежная масса и выросла инфляция. На самом деле совсем не так. Инфляция является в том числе феноменом рынка труда. Когда у нас человек сидит на удаленке, работает удаленно, он каждое утро не путешествует на поезде, на машине, он не покупает кофе в местном кафе, он не покупает обеды. То есть все вот эти малые бизнес-линии, которые его сопровождали всегда, Да. они исчезают, они закрываются. Он сам виноват в том, что сейчас он не имеет работы, потому что он не ходит на нее. А дальше возникает потрясающий эффект. Затраты труда у него падают в 2 раза, а зарплата такая же или растет. И в этом, собственно, и парадокс, что мы работать стали меньше, трудиться меньше, а деньги такие же, либо даже больше. И возникает дисбаланс в экономике, огромные денежные доходы, денежные потоки, денежная масса, и такой скромненький, маленький труд, малозаметный. И вот как раз вот этот дисбаланс, он доведет человечество до ручки, по сути дела. Но как именно он доведет? Просто так или с музыкой? Это, конечно, вопрос будущего. Да, мне вообще интересно. Мне кажется, что в 2020 году люди еще, по крайней мере, работают. Они знают, что такое работа. Некоторые, не все. Кто-то работает даже еще и руками. Действительно, что в ближайшие, наверное, десятилетия вы увидите, как заменяют роботы и те профессии, про которые вы, наверное, думаете, он никогда не заменит. Андрей, как вы думаете, вот сколько вам еще ждать в экономике именно
такого серьезного спада, что вы поймете, что роботы уже заменили человека? Я думаю, что счет идет на годы, а может быть даже на месяцы. То есть я думаю, что на горизонте 2-3 лет мы уже увидим серьезную замену, и будет даже вот такой замечательный, как из классического фильма «Робокоп», Пола Верховена. Там есть момент, когда робот должен там, значит, дежурить, а он просто убивает самого человека, своего создателя. И вот эта ситуация, когда создание убивает создателя, мы это увидим уже на горизонте 2-3 лет. Интересно. Уп, извиняюсь. Да? Угу. Понял. Андрей, в принципе, тот момент уже настал. Мне так сообщили. Поэтому я должен заканчивать наше шоу, но перед этим нужно понять. Сейчас искусственный интеллект, он интегрирует различные алгоритмы. И программисты, люди, кто изобретают искусственный интеллект, люди, которых вы посчитали невиновными, они также сейчас сами своими же мыслями, своими же руками добавляют в него все больше и больше так называемого интеллекта. Контракт, который они могут добавить, общее благосостояние, вы бы хотели сохранить либо удалить? Удалить нет смысла, потому что он снова возникнет. Тогда придется только сохранить. Мы сохраняем. Да. Андрей, большое вам спасибо. Ребята, оставляем комментарии. Если вам тема реально интересна, вы хотите увидеть более серьезный и глубокий подкаст с Андреем на моем канале, пожалуйста, поставьте ваши лайки, оставьте комментарии, но самое главное, продублируйте ваши вопросы. Всем до следующего выпуска. Спасибо. Все.